Ну что же, мои дорогие, как вечереет, так особенно. Так и хочется вновь собраться у камина, где слова всплывают неторопливо, а мысли бегут из глубины памяти. Где можно говорить о самых удивительных людях, что оставили в мире след не чернильный, а словно глубокий след на песке, который и веками не смоет ни один прибой. Подумайте, ведь у камина с Северином не просто канал, а будто бесконечный вечер, где в кругу не спеша говорят о судьбе, забаве и тайнах великих людей. Если вам по душе такие разговоры, если вам хочется и самому когда-нибудь рассказать свою быль, если дорога вам эта домашняя тишина под голос рассказчика, присоединяйтесь. Нажмите ту самую кнопочку подписки, чтобы не пропустить новые вечера в хорошей компании. Мы тут без спешки, без излишних церемоний, просто, душевно. Да и кто еще напомнит теплым словом, если не свой у камина собеседник? Сегодня я расскажу вам о таком человеке. Не просто великом художнике, не только непонятом ученом и не только безумном изобретателе, а о Леонардо да Винчи. Нет, не о портрете с учебника и не о короткой строчке. Итальянский гений эпохи Возрождения. А о живом человеке, полном загадок, трещин, маленьких странностей и больших надежд. Человеке, у которого каждая дождинка — повод для размышления, а каждый поступок полной жизнью наполнен, не вычурной, а настоящей, сложной и удивительно человечной. Вы ведь знаете, как у нас принято? Не делить рассказ на главы, не рисовать границы, чтобы течение истории не секлось острыми строками, а мягко обволакивало, как легкая тень от неровного пламени. Вот и теперь будем говорить о Леонардо так, как будто он сел бы к нам у огня, кинул тетрадку с загадочными записями на стол и сказал: «Ну, спрашивайте, раз уж жизнь нам отделила пару часов». Однажды, давным-давно, на севере Италии, в городе Винчи, именно там, где холмы и виноградники, где воздух напитан шепотом древности, появился он, мальчик без громкой фамилии, с не вполне ясным происхождением. Его назвали просто Леонардо, сын некой Катерины, женщины небогатой, по одним рассказам крестьянки, по другим — рабыни на сапогах судьбы. И сына своего она отдала отцу. А уж отец был нотариусом, человеком порядочным, но не строгим. Для Леонардо не было ни дворянских привилегий, ни нищеты. Тем и хорош был старт, что ничем не обязывал и не ограничивал. С детства мальчик был необычайно любопытен. Ему было мало слушать рассказы взрослых. Он сам выбирался за околицу, чтобы наблюдать, как пчелы в улье летают, как трава гнется под сапогом, как корова жует сено, пока другой бы просто носом крутил. Позже он рассказывал ученикам: «Научитесь видеть. Тот, кто знает, как смотреть, у того жизни вдвое больше». И я, слушая про него, всегда думаю: так ли много среди нас людей, кто и вправду умеет смотреть, не просто глядеть? Леонардо с раннего возраста не любил спешки. Бывают дети озорные, бывают усердные. Он был созерцатель. Помогал дяде на полях, резал прутья для корзин, копался в земле, разглядывая личинок, и, говорят, ловил ящериц не для шалости, а чтобы нарисовать потом, как устроен их хвост, как блестит чешуя под солнцем. Его мир никогда не был плоским. В юности отец взял его в ближайший город, Флоренцию. А там, посреди гомона рынков, среди запахов сыров и лаванды, среди всхлипов пьяных песенников, пересекаются судьбы мастеров. Леонардо попал в мастерскую Андреа дель Веракьо, человека строгого, но справедливого. Там ему дали кисть, масло, перо, дерево. Всему учился мальчик медленно и с осторожностью, будто бы боялся испортить не вещь, а саму суть искусства. В мастерской его долго считали странным. Он не спешил зарисовывать с натуры, а мог крутить кусок ткани часами, следить, как ложится на нее свет, пока не поймет, почему тень бывает мягкой, а бывает острой. Был случай. Все утро
Леонардо пытался нарисовать человеческую руку, но рукой пренебрег и вдруг стал вырезать детали из дерева, чтобы понять, из чего складывается жест. Его товарищи смеялись. Вот ведь упрямец. Вместо того, чтобы закончить эскиз к празднику, сидит и тычет палкой в вертлявого жука. Что ж, так оно было и есть. Вся жизнь Леонардо — цепочка размышлений, каждая с неожиданным поворотом. Однажды он увидел, как птица взлетает с ветки, и всю ночь пытался понять, что помогает ей лететь. Потом, уже в старости, он рассказывал: «Если бы не боялся сумасшествия, я бы сам прыгнул с крыши, чтобы узнать, как это — разрезать воздух». Еще в мастерской Веракьё раскрылась другая черта Леонардо. Ему не хватало стен. Он, работая над одним заказом, мог тут же придумать 10 других идей. Случалось, начинал картину и оставлял недописанной. Это злило заказчиков, но притягивало учеников. Ведь когда мастер спрашивал его: «Почему не заканчиваешь работу?», Леонардо, говорят, отвечал: «Как закончить, если не знаю, что еще можно увидеть в этом пятне, в этом повороте, в этом камне?» Кому-то покажется, что это лень или странность, а мне ближе другое — жажда видеть то, что скрыто. Вот и у огня сидишь, отчетливо чувствуешь, что лучший рассказ не тот, что кончается выводом, а тот, который открывает вопрос. Странностей у Леонардо хватало. Он был левшей, но писал иногда обеими руками. Любил разгадывать анаграммы, сочинять загадки, говорить с друзьями полушепотом, будто боялся, что грубое слово испортит мысль. Его одежда отличалась от других. На манжетах кружево не ради моды, а ради идеи. Да плащ, что скрывал карманы с инструментами, ведь того не знаешь, когда, куда и зачем отправишься. Говорят, в одном из своих корсетов он умудрился спрятать декоративного ящерицу, чтобы потом наблюдать, как она удивит гостей. Детали, детали, детали. У Леонардо всегда было предостаточно времени для детали. Там, где другие видели поле, он видел тысячи травинок, карту дождевых капель, узор на листке, линию ползущего жука. В мастерских его не звали гением, пока не увидели, как он закончил первого своего ангела. Тот был так живо написан, что сам Веракьё, маститый художник, решил больше не браться за кисть. Настолько превзошел ученик в учителе. Ему, Леонардо, быстро дали свободу. Он работал над заказами богатых флорентийцев, но все больше мечтал о теле человека, о механизмах, о загадке мира. Есть одна его иллюстрация. Называется «Витрувианский человек». Она вроде бы простая. Фигура мужчины вписана в круг. А по сути дела это целая философия. Человек вписан в порядок мира. Все в нем исчислено и ясно, но и непостижимо одновременно. Я вспоминаю, как в нашем селе отец вырезал из дерева фигурку, чтобы показать, сколько нужно хлебов для праздника. А ведь в этом тоже своя архитектура, свой порядок. Так и у Леонардо. Он в каждом пальце искал формулу красоты. Он мечтал соединить шутку, науку и страсть в одном взгляде. Часто говорят: Леонардо — великий художник. Да, его «Мона Лиза» стала для потомков едва ли не иконой. Но если вглядеться пристальнее, поймешь, что его картины не так уж многочисленны. Зато каждая полна внутренней жизни, как будто в каждом маске спрятана тень тайны. Ходят легенды, будто «Мону Лизу» он переписывал по ночам, таская с собой куда бы ни уехал, а когда дописывал, снова начинал сначала. Сколько раз его упрекали за то, что он не отдает работу заказчику, не заканчивает в срок. А разве можно закончить смотреть удивленными глазами? А ведь еще был такой случай. Однажды Леонардо вызвали расписать в Милане огромную стену трапезной. Он задумал тайную вечерю. Масштаб работы пугал любого нормального мастера, но не его. Он всегда искал высший смысл в самом трудном. Говорят, мог приходить к стене, вглядываться долго, потом вдруг уходить, возвращаться днями спустя,
чтобы одним движением дать жизнь лицу Иуды или свету в глазах учеников. Те, кто наблюдал за ним, не понимали, зачем так тянуть. Но Леонардо знал, искра появляется там, где долго ищешь, где не разменяешься на торопливый жест. В его жизни были и провалы, горькие, как несчастье. Картины осыпались со стены из-за того, что он взял не ту технику. Удержать краску не помогала никакая наука того времени. Его работы порой бросали, заказы отменяли, коллеги плели интриги, а он все равно верил, что должен продолжать видеть, что если картину не спасти, может, ее спасет память, бумага, мысль. А как он интересовался анатомией? В те страшные времена нельзя было вскрывать тела, считалось грехом, да и опасным занятием. Но Леонардо, несмотря на ужас церкви и страх друзей, приходил в морг, чтобы понять, из чего соткана рука, как работают суставы, почему кровь течет по венам именно так, а не иначе, еду как человек, что ловил рыбу в реке впервые, с замиранием, испугом перед сном, но с неодолимым влечением докопаться до самой сути. Он рисовал скелеты, пытался понять, как подумайте, ведь у камина с Северином не просто канал, а будто бесконечный вечер, где в кругу не спеша говорят о судьбе, забаве и тайнах великих людей. Если вам по душе такие разговоры, если вам хочется и самому когда-нибудь рассказать свою быль, если дорога вам — это домашняя тишина под голос рассказчика, присоединяйтесь. Нажмите ту самую кнопочку подписки, чтобы не пропустить новые вечера в хорошей компании. Мы тут без спешки, без излишних церемоний. Просто, душевно, да и кто еще напомнит? Теплым словом, если не свой, у камина собеседник, стройно сердце, придумал свою анатомическую книгу, которую объявили бы не иначе, как колдовской, если бы осмелились. Некоторые лепили ему прозвище, то ли волшебник, то ли безумец. Но ведь правда в том, что только безумец может доползти до настоящей истины, без того, чтобы не испугаться. Про инженерные находки Леонардо можно рассказывать до утра. Он был одержим идеей летать, рисовал механических птиц, заставлял своих помощников мастерить кожаные крылья, придумывал самобеглые повозки, первую модель велосипеда, забавные игрушки, чертил мосты, которыми можно накрыть реку за несколько часов. И все это в тот век, когда многие еще боялись солнечного затмения. Часто и сам посмеивался, любил создавать маленькие механизмы для развлечения герцогов, движущихся львов, музыкальные инструменты, автоматы. Вот бы в наш век сбылась хотя бы часть его чертежей. Сколько чудесных вещей появилось бы среди нас. Да и не все идеи были поэтичны. Например, проектировал он и военные машины, огромные арбалеты, бронированные танки с куполом для защиты солдат. Но, по воспоминаниям современников, душа его тянулась к миру, и он писал: «Искусство разрушения опустошает сердце быстрее, чем самое острое орудие». А поговорить о науке Леонардо обожал воду. Она была для него экспертом всех загадок жизни. Он часами наблюдал, как капля падает в пруд, рисовал круги, вычислял способы перебросить мост через бурную реку одним движением руки. В его тетрадях полным-полно описаний движения воды, формул и рисунков водоворотов. Некоторые современные ученые говорят, что его наброски опередили открытие целых эпох. Есть загадка, что окружала Леонардо повсюду. Почему он так много не договаривал вслух? Его дневники полны записей, но писаны они слева направо, зеркально, и прочесть их можно только с помощью отражения. Одни считают, что так он шифровал свои мысли от чужого взора, другие, что просто так легче левше. А может, ведьмы старых времен уверяли, если что-то пишешь против хода солнца, сильная магия работает. Кто теперь узнает правду? Да и сам Леонардо был очень скрытен в личной жизни. Нет у него длинных любовных историй, как, скажем, у Рафаэля,
чуть ли не каждая барышня тоскует по поцелую художника. Леонардо дружил со своими учениками, был к ним внимателен, но и требователен, не любил пускать посторонних к себе в мастерскую. Иногда казался груб и отдален, иной раз мог проявить острую нежность, особенно к животным. Говорят, купит он на рынке пару птиц, откроет клетки и выпускает на волю, улыбаясь, будто весь смысл жизни только в одном хлопке крыла. Среди его странностей — любовь к писанным анекдотам да запискам-головоломкам. Составляет задачу, пишет мелким почерком вперемешку с зарисовкой, а потом обсуждает с учениками. От чего падает тень? Как свет катится по изгибу скалы? Почему у радуги нет края? Я вот всегда считал, что вопросы, на которые нет ответа, самые сильные. Теоремы с доказательством проживут свой срок, а загадка вечна. Ко старости Леонардо ушел из Италии, где его умели только подозревать или понукать. Его пригласил французский король Франциск I, ценитель искусства и странных натур. Там, в уютном замке, прожил Леонардо последние дни, окруженный заботой и покоем. Его мастерская была полна схем, чертежей, макетов. Поговаривают, что до самой смерти хранил он при себе свиток с нераскрытыми загадками. То ли летательный аппарат ждал своего часа, то ли новый музыкальный механизм никому не показывал. А может, просто никому не хотел мешать мечтать. В мире осталось не так много подлинных картин Леонардо. Зато тысячи и тысячи замысловатых полос на бумаге, схем, чертежей, рисунков. Многие из его изобретений ушли вперед на сотни лет. Одни сбылись, другие только-только начинают появляться в голубых экранах наших времен. Мог бы я завершить этот рассказ громкой фразой или ученым выводом, но не стану, так не по-настоящему. Лучше скажу вам, что у огня становятся явными не только великие поступки, но и маленькие чудачества. Взгляд в сторону, неожиданный вопрос в письме. Жил-был человек, который смотрел на жизнь не торопясь, который искал суть и в листьях, и в закате, и в речной капле, который смотрел сквозь обыденное и потому становился великим. Каждый из нас наверняка хоть раз хотел взглянуть на мир его глазами. Увидеть, что в траве целое поле чудес, что в падающей капле дождя формула гармонии, что в недосказанности самая возможная правда. Вот и живем мы, рассказывая о Леонардо, не как о кумире с высоты веков, а как о человеке среди людей, чуть более любопытном, чуть более терпеливым, чуть более внимательным. В этом его секрет, в этом загадка, которую, может, не стоит и разгадывать до конца. И если после этой ночи вам вдруг захочется рассмотреть, как устроена примятая трава у порога, или записать мысль, пришедшую во сне, или улыбнуться от того, что тень легла на стену не так, как всегда, значит, Леонардо все еще среди нас. А я, Северин, благодарен каждому, кто остался со мной допоздна, кто слушал и размышлял, кто заварил себе чай или какао, пока я рассказывал. Наш каминный вечер не кончается, пока слова текут тепло и искренне, и если еще не подписаны на наш канал, самое время сделать это, ведь впереди у нас множество историй, загадок, воспоминаний и долгих-долгих вечеров, в которых живы люди, и огонь, и память,